Предлагаю вашему вниманию обзор одной из самых популярных и самых интересных каминных печей, модель Joya. Модель предназначена для небольших домов, дач. Одна из самых наших востребованных, популярных, надежных и эффективных печей. Эта печь может быть представлена в различных модификациях. В данном случае у нас представлена модификация с такими вот декоративными накладками. Для понимания мы поставили еще здесь подсвечники, выполненные тоже из талькомагнезита, на небольшую декоративную полку, которая находится над топочной камерой. И, естественно, тоже есть полка под топочной камерой. Модель отапливает, эта печь отапливает помещение свыше 100 квадратных метров. Она, видите, совсем небольшая, компактная, но при этом очень-очень эффективная. Особенность этой печи – это современная дверь с двойным стеклом. Дверь выполнена из чугуна. Это все немецкое производство. Очень надежное, очень качественное. Камень, естественно, финский, а фурнитура вся у нас производится в Германии. Топка, как и все наши печи, выполнена из наиболее надежного и теплоемкого талькомагнезита. Колосниковая решетка также чугунная. Как я сказал, печь может быть выполнена в различных модификациях, как с верхним подключением, с нижним подключением. Она может быть туннельного типа, она может быть с дополнительным уровнем. Очень много модификаций. Естественно, отделка может быть либо классическая, либо также можно отделывать декоративным камнем. Можно делать скругленные края. В общем, богатство выбора модификаций на этой печи у нас огромное. Но самое главное, что хотелось бы отметить, это ее именно эффективность. Отапливает помещение, нагревается очень быстро, в течение примерно 2 часов от не более чем 15 килограмм дров обычных, с обычной влажностью мы можем эту печь вывести на рабочий режим. Отдает тепло около 2 суток. Вы можете ее не топить каждый день, можно ее топить, предположим, раз в 2 суток, и она вам будет отапливать более чем 100 квадратных метров. Есть еще интересная особенность у этой печи. После протопки внутренняя температура в духовке, прошу прощения, в духовке, в топке. Почему я ошибся? Почему именно в топке? Потому что топка может превратиться в духовку. Протопив ее в течение 2 часов, мы можем поставить сюда вот такую интересную небольшую подставку из чугуна, положить на нее камень и в течение, предположим, 2-3 часов приготовить шикарное блюдо. Потому что температура непосредственно в самой топке будет свыше 200 градусов, что достаточно для приготовления практически любого блюда. Хотите пиццу, будет пицца. Хотите пироги, будут пироги. Мясо, пожалуйста. Уникальная вещь, позволит вам прожить в доме без электричества, без газа, отапливать помещение практически любого объема и при этом приготовить еще и пищу. Очень большое количество клиентов, которые у нас эту печь купили, такого типа печь, очень довольны, рассказывают постоянно о том, как они ей пользуются и как она помогает им непосредственно в их непростой, иногда зимней холодной жизни.